Кашлять и не кашлять. Если уже вроде клокочет у ребенка в груди, вы скажете, прокашляйся, ни в коем случае так не делайте. Почему? Травмируете слизистую, бронхи, трахея, гортань. Все надрывные кашлевые толчки вызывают только травму. Когда мокрота подходит, ребенок очень легко и незаметно откашляется. Даже если он эту мокроту проглотил, это не важно. А сухой кашель тем более надо обильное питье, для того, чтобы только образовывалось увлажнение дыхательных путей. Секретом, который содержит ценные иммуноглобулин А и другие компоненты борьбы с инфекцией. Натужно вызывать кашель никогда не рекомендую, так как это путь к травме и длительному восстановлению, тем более больно в груди.